Опыт сотрудничества Дальнего Востока могут применить в Арктике. Речь идет о странах-инвесторах. Первые победы в отборочном этапе WorldSkills. Бронзовую медаль нашей команде принес студент колледжа СВФУ. Кружевной орнамент из скорлупы. Польская художница делает необычные пасхальные яйца. В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Агентство Дальнего Востока по привлечению инвестиций и поддержке экспорта готово применить в арктической зоне России собственный опыт сотрудничества с дальневосточными странами-инвесторами. Президент Владимир Путин на Международном арктическом форуме в Петербурге заявил, что необходимо распространить работу институтов развития Дальнего Востока и на Арктику. Мы готовы предложить наработанные компетенции по сотрудничеству с ключевыми странами-инвесторами Китаем, Японией и Кореей. Планируется открыть представительство в Шанхае, Сингапуре и Индии, сказал глава агентства Леонид Петухов. В России может появиться новый экологический налог для предприятий, который должен подтолкнуть к модернизации очистных сооружений, пишет российская газета со ссылкой на руководителя Всеводресурсов Дмитрия Кириллова. По его словам, сейчас в финансовом блоке правительства идет обсуждение возможности замены платежей для предприятий за сбросы неочищенных стоков в водные объекты на экологический налог. При этом он добавил, что правительство стремится помочь предприятиям, которые пытаются усовершенствовать свои очистные сооружения. В частности, государство субсидирует процентную ставку по кредитам, взятым на эти цели. По словам Кириллова, такие субсидии уже получили 40 предприятий. В стране планируется масштабная всероссийская диспансеризация. Как отметил глава Кабмина Дмитрий Медведев, к концу 2019 года число прошедших диспансеризацию должно превысить 60 миллионов. Если говорить о цифрах предыдущих лет, что в 2018-м ее прошли почти 22 миллиона. В рамках государственных гарантий с этого года программа расширится и станет ежегодной для людей старше 40 лет. Также введут новые программы скрининга на выявление онкологических заболеваний. Также Дмитрий Медведев потребовал от регионов улучшить медицинское обслуживание в селах. Для развития социальной сферы в ближайшие 3 года выделят более 2,6 триллионов рублей. Дмитрий Медведев среди задач развития здравоохранения считает важнейшей улучшить медицинское обслуживание именно в селах. И не пациент должен идти к врачу, а врач к пациенту. Усиление мер в сельской местности связано с тем, что смертность там выше, чем в городе. В Нерюнгри за попытку дачи взятки сотруднику полиции осужден иностранный гражданин. Мировым судом Нерюнгринского района постановлен обвинительный приговор по уголовному делу. В суде установлено, что в марте 2019 года, чтобы избежать административной ответственности за нарушение режима пребывания в Российской Федерации, виновный предложил взятку сотруднику полиции. Ее размер не превышал 10 тысяч рублей. Сотрудник полиции взятку брать отказался. Мировой судья с учетом позиции Нерюнгринской транспортной прокуратуры признал гражданина виновным в совершении указанного преступления и назначил ему наказание в виде штрафа в размере 5000 рублей. Приговор суда в законную силу не вступил. Якутия закупит и доставит оборудование оставшимся без цифрового ТВ малоимущим гражданам. В связи с переходом телевидения в формат цифрового вещания правительство Якутии определило порядок компенсации малоимущим гражданам и инвалидам 1-й и 2-й категории для приобретения оборудования спутникового ТВ. Касается это тех, кто находится вне зоны охвата сигнала. Потребность в средствах составляет более 34 миллионов рублей. Уже с конца месяца эта категория граждан сможет обратиться за субсидией в управление соцзащиты. Я напомню, что Якутия войдет в эру цифрового вещания 3 июня этого года. В Якутии идет 4-й день отборочного этапа чемпионата «Молодые профессионалы». В нашей республике в городах Якутск и Мирный WorldSkills проходит по компетенциям, связанным с IT, промышленностью, ювелирным делом и дизайном. В сборной нашей республики 194 человека. Первые результаты нашей команде принес Тимур Тайшин, студент 2-го курса колледжа инфраструктурных технологий СВФУ. Он получил бронзу в медальном зачете по итогам участия в Москве. А сегодня, 18 апреля, стартовали 3 новые компетенции. Это 3D-моделирование, веб-дизайн и огранка ювелирных изделий.
У ребят времени мало, у них всего 8 часов, один день проходит наш чемпионат, и в принципе за этот день будет понятно, кто действительно достоин пройти финал национального чемпионата. Сегодня они должны выполнить скетч, то есть проработать свою идею в 3 разных образах и вариантах и сделать один концепт-арт, в котором как бы представить будущую модель. После этого они приступят к моделированию, где должны будут проработать кожу, саму модель, там, лапы, как-то все это стилизовать и доработать ее в другой программе. Таким образом мы получим игровую модель и ее концепт-арт. Учащиеся республиканского лицея-интерната поделились своими впечатлениями от заключительного этапа Всероссийской олимпиады. На пресс-конференции приняли участие дети-победители, призеры и их наставники. Главное преимущество, которое дает такое интеллектуальное соревнование – возможность, не дожидаясь ЕГЭ, стать студентом выбранного вуза. Заключительный этап – это очень серьезная олимпиада, поскольку она дает призеру. Если ты станешь призером, ты можешь поступить в любой вуз, по профильному предмету. И поэтому подготовка была очень сильной. Можно сказать, мои учителя очень сильно меня готовили. Я сам довольно переживал, поскольку это очень ответственное событие для меня. Обеспечить молодые кадры жильем призвана программа «Моя Якутия в 21 веке». Это всего одна из мер поддержки, которая существует в Ленском районе, но именно на нее возлагают большие надежды, рассказывает Анна Кожевникова. Андрей Михайлов заканчивает 11 класс в Артанахаринской школе. Он уже определился с будущей профессией, а вот с местом жительства пока нет. Но приезжает на каникулы и обещает. Вот чего, по его мнению, не хватает для того, чтобы завлечь в село молодежь. Работы и интернета, связи. И практически все. Если сами артанахаринцы не спешат вернуться домой после окончания вузов и СУЗов, то завлечь специалистов из других регионов в условия сельской местности еще более сложно. 2 года назад у нас приезжала, например, учительница английского языка. Но ей неудобно было, она городская же не может в сельских условиях топить печку. Потом приехала наша местная, вот слава богу. А так нужно очень. Жизнь в селе – это прежде всего отсутствие благоустройства и печное отопление. А колоть дрова ежедневно не каждый молодой специалист захочет. Хотя в Ленском районе действует несколько программ по поддержке вновь прибывших специалистов и подъемные, и обеспечение жильем, и установка электроотопления в сельской местности. И в Артанахаринском наследии уже в этом году появятся 2 дома для молодых специалистов. Их строительство запланировано в рамках республиканской программы «Моя Якутия в 21 веке». Для Артанахаринского наследия это не только перспективы привлечь кадры. Временные рабочие места у нас, и качество у нас, мы надеемся, что будет очень хорошее, потому что строим для себя, для своего поселка. Правда, подрядчик отмечает, что можно было бы и большие площади предусмотреть для молодых специалистов, чтобы они могли жить, думать о создании семьи и не беспокоиться о расширении жилплощади. Но все же эти дома обеспечены канализацией и отоплением. Это электрические котлы. Электричество поставляется туда сейчас в централизованном порядке от Вилюйской ГЭС. Туалеты, ванны, все это внутри помещений. И септик выводится на окраину участка, там откачка и так далее. Снег еще не сошел, а подрядчики уже расчищают территорию для строительства 4-квартирного общежития. А это первые бревна для будущего дома молодых специалистов. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Польская художница делает необычные пасхальные яйца. Из скорлупы она вырезает кружевной орнамент, похожий на ювелирное украшение, рассказывает Татьяна Гамозова. Эти тонкие кружева не слоновая кость, и изготовил их не Карл Фаберже. Сильва Красон-Новинска, художница из Люблина, вырезает уникальный орнамент на яичной скорлупе при помощи обычной бормашины. Идея пришла ей в голову 4 года назад. Я тогда впервые подержала в руках пустое гусиное яйцо и буквально влюбилась. Такое оно было легкое, снежно-белое, такое деликатное. Это больше всего мне нравится в процессе создания пасхальных яиц – показывать хрупкость этих пустых скорлупок.
Прежде Сильва продавала ювелирные украшения, так что сама по себе концепция для нее не нова. Она даже продолжает использовать драгоценные камни и кристаллы Сваровски в своей работе. Но основной материал очень сложный, объясняет она, ведь оболочка яйца меньше миллиметра толщиной. Самое сложное при вырезании – разработать орнамент. Трехмерный сквозной орнамент, но такой, чтобы яйцо не рассыпалось, не разбилось. Последний штрих – добавление ароматического воска, с которым украшение начинает благоухать ванилью или апельсином. Разукрашенные яйца, по-польски писанки – часть традиционного пасхального убранства дома в Польше. Католическая Пасха в этом году приходится на 21 апреля. Оставайтесь с нами и будьте в курсе главных событий.